Здравствуйте, хочу рассказать о сервисном режиме машинки Samsung. Samsung Diamond, модель VF 1590. Первый режим — это проверка температуры. Зажимаем две кнопки: температура полоскания и включение. Потом нажимаем предварительную. Т2 загорается и нажимаем Play. Вот у нас получается 23,9 градусов на данный момент. Выключаем. Так, еще один вход в сервисный режим производится кнопками полоскания отжим и также включение. Теперь можно вот этой кнопкой проверить набор воды. Один клапан, второй клапан. Выключаем. Далее полоскание. Это у нас крутится барабан. И здесь кнопка опции. Это будет у нас слив. Также мы можем зайти в функции, другие функции через Play. Первый режим — это у нас стирка. Второй режим — это стирка с нагревом. Третий режим — это стирка с максимальным набором воды. И последний режим — это режим S. Режим S — это у нас отжим и слив.